готовим соус терияки. Конечно, то, что я предлагаю, не догма, и вы можете что-то из этого поменять. Поменять прежде всего пропорции. Иногда можно поменять некоторые продукты на другие, об этом я тоже подскажу. Соус терияки имеет несколько сотлетнюю историю. Когда-то очень давно одно предприятие по имени Кикаман, ныне известнейшая торговая марка, создала его и теперь он популярен во всем мире. В переводе с японского слово терияки означает блеск и жареный. Сейчас соус применяют далеко не только для жарки, все же основной его функцией является наполнение вкусом жареных продуктов, прежде всего мяса. Как говорят японцы, он стабилизирует давление, снимает стресс, плюс он малоклориен. Ну что, поехали. Ингредиенты. Соевый соус 250 мл. Можно чуть больше, можно чуть меньше, но приблизительно вот такой объем. Тростниковый сахар около 100 грамм. Сахар, кстати, можно заменить. Можно заменить на обычный сахар, можно заменить на мед. Но он дает свой привкус, он дает свою текстуру, поэтому э, в данном случае он достаточно важен. Чеснок. 4 зубчика. Имбирь, вы видите какой кусочек, это приблизительно около 1 столовой ложки, э, тогда когда он будет уже нарезан. Масло, масло может быть любым растительным маслом, приблизительно 1 столовая ложка. 2 столовые ложки меда, также нам потребуется полстакана апельсинового сока. Кстати, в традиционном рецепте апельсинового сока нет, в традиционном рецепте присутствует мирин и вода для разведения крахмала. Но мне больше нравится все-таки с апельсиновым соком, поэтому он будет участвовать у нас во время разведения крахмала. Если вы готовите с мирином, то добавляйте мирин тогда, когда вы добавляете все основные продукты для варки. Также нам потребуется 2 столовых ложки крахмала без горки. Займемся приготовлением. Чистим и нарезаем чеснок и имбирь. Вообще весь рецепт будет состоять всего из двух этапов. Быстрая нарезка и недолгое кипячение, минут 5. Это довольно быстрый рецепт. Далее нарезанный чеснок и имбирь смешиваем с сахаром, соевым соусом, добавляем мед и также добавляем масло. Немного перемешиваем и в общем-то мы уже готовы к варке. Теперь переливаем соус в сотейник, ставим его на огонь, где-то наверное чуть ниже среднего, и кипятим таким образом около 4 минут. Пока варится наша основа соуса, давайте разрежем апельсин и выдавим из него сок. Сока нам нужно приблизительно около 120 мл. Затем, после того, как сок выдавлен, мы добавляем в него крахмал, перемешиваем и ожидаем истечения тех 4 минут, пока наш соус сварится. 4 минуты прошло, Сахар растворился, уже пузырится. Теперь нам необходимо отцедить соус от чеснока и имбиря. Потом будет это сложно сделать. Добавляем сок с растворенным в нем крахмалом. Перемешиваем. И возвращаем назад на огонь. Кипятим еще одну минуту и соус готов. Все, можете наслаждаться. Спасибо, что смотрите наше видео. Подписывайтесь на канал Корчма. До новых встреч!